Для начала стоит более подробно объяснить, что же такое колледж. В некоторых странах этим словом обобщенно называются разные формы послешкольного образования. И существует три основных вида колледжей. Первый – соответствующий уровню высшей школы, вуз или его составная часть. Второй – занимающий промежуточное положение между средними и высшими учебными заведениями. И третий – соответствующий уровню средней школы. В России в колледжах предоставляется среднее профессиональное образование – Выпускники получают квалификацию ⁇ техник, менеджер, юрист, банковский работник, бухгалтер и так далее. Диплом колледжа дает право на поступление в ВУЗ, если у выпускника колледжа не было среднего полного общего образования, то есть аттестата. В российской системе образования колледж является образовательным учреждением среднего профессионального образования и фактически является синонимом слова «техникум». Разница в понятиях – колледж и техникум определена в типовом положении, а в образовательном учреждении среднего профессионального образования, утвержденном постановлением правительства Российской Федерации. Итак, в чем же заключается эта разница? Техникум дает базовое специальное образование. Среднее специальное образование базовое. И выпускают они технологов, техников, специалистов вот такого уровня. Колледж, это статус колледжа несколько выше. Почему? Потому что здесь дается уже повышенного уровня образования. И готовить мы будем не просто специалистов, а будем готовить руководителей среднего звена. И если технику мы выпускают технологов и техников, то мы будем выпускать старших технологов, старших техникумов. То есть, кроме базового уровня, Колледж будет давать еще и повышенный уровень. Помимо этого, теперь с 1 сентября 2013 года по желанию студентов будут выдаваться аттестаты о среднем полном общем образовании. Любой студент сможет получить данный документ, сдав и единый государственный экзамен по двум дисциплинам: русский язык и математика. С приобретением более высокого статуса грядут и другие изменения. Так, помимо новых специальностей, новых обучающих программ требуются изменения в кадрах. Если раньше я говорила о том, что мы будем набирать на среднее профессиональное образование только по трем профессиям, по трем специальностям, то теперь мы на первый уровень будем набирать по всем профи, по всем тем профессиям, которые у нас были. Теперь это будут специальности, поэтому то есть среднее профессиональное образование можно будет получить по всем тем профессиям, которые мы сейчас готовим. Только это уже будет специальность это будет квалифицированный рабочий первая ступень и в этом году мы уже будем набирать вот среднее профессиональное, образов... среднее профессиональное образовательное учреждение на будущее на след... даже уже ну, не на этот учебный год который мы будем вести прием в сентябре а на следующий учебный год мы расширим естественно спектр этих специальностей. В этом году нам просто очень сложно делать что-то новое. Нам хот... Сейчас самая главная задача нам перестроиться. Да? Перестроиться, во-первых, ну, определенные требования выдвигаются как к кадровому составу, так и к, уч... к лабораториям и ко всему остальному. То есть, во-первых, в среднем профессиональном образовании должны быть все преподаватели обязательно с высшим образованием. Но у нас, кстати, я хочу сказать, что у нас нет преподавателей со средним у нас все с высшим образованием но и обязательно чтобы это была первая и высшая квалификационная категория то есть ниже нельзя поэтому естественно это сейчас обучающие курсы для преподавателей это но это огромная работа не только для руководителя если мы говорили раньше что ну, в основном там сети перестройка, когда у нас была, то есть мы становились автономными, бюджетно, там еще какие-то, то это в основном, конечно, ложилась э, проблема, это была администрация. То есть на нас работа ложилась, на руководителя и на его заместителя. То теперь... Э, ну, трудиться придется всему коллективу. Обо всех изменениях подробно было рассказано на семинаре в городе Москва, куда была приглашена директор Дальнегорского профессионального лицея номер 39 Валентина Матвеева. Бесконечно все меняется. И я недавно вернулась со съезда директоров, руководителей э, учреждений среднего профессионального образования. Съезд был в городе, который состоялся в городе Москве. Съезд был юбилейный, это был 15-й. Э, исполнилось 15 лет движению руководителей образовательных учреждений профессионального образования. И вот э, там были вручены медали то есть и нашему учреждению тоже вручили такую медаль, ну, потому как считается, что руководители лучших образовательных учреждений были приглашены на съезд. Перед нами ну, съезд проходил очень торжественно. Все это состоялось в МИСИ, Университет Стали и Сплавов в Москве. значит Выступали очень значимые люди, были приглашены коллеги из Белоруссии, из, с Украины, то есть очень много. Болгария, то есть было представлено огромный спектр всех уч, учреждений все, всего мира, можно сказать так. И где все делились своими впечатлениями, рассказывали о том, что происходит в их образовательных учреждениях. Но, ну, наверное, самое значимое, что перед нами выступал министр образования и по, из его речи стало понятно, что, в общем-то, на самом деле профессиональному образованию в нашей стране стали уделять достаточно много внимания. Как было сказано министром образования, с этого года будет выделяться финансирование учреждениям среднего профессионального образования в рамках нового закона. Также на семинаре рассматривались различные проблемы и достижения учреждений во всех регионах. Были получены ответы на многие вопросы.